Я раньше как-то эти паромы вообще не воспринимал, а сейчас понял, что вот, ну, 300 евро стоит с машиной билет из, из Рима, грубо говоря, в Барселону, да, так, бляха, это 300 евро, ну, такая, сколько бензин стоит, гостиницы по дороге и так далее, раньше до меня это не доходило, у меня в мыслях не было, ехать на пароме сейчас я понимаю что тут классная удобная штука самая прикольная 300 евро это ну, два раза переночевать по дороге грубо говоря там я уже не говорю про бензин амортизацию там и все такое вообще классно ну, такие в барселону попробую <coughs> на машине это сколько ну как минимум для чемпионов это три дневных перехода на машине это для чемпионов если нормально, то это 4. Но опять же, это если не отдыхать. То есть это ты сел, поехал, переночевал, встал, опять поехал. Но скажу по своему опыту. Ну, даже там с учетом я с ребенком, даже без ребенка себе ехал. То все равно ты на третий, четвертый день, ну ты задал. Я не знаю, дальнобойщики там ездят, но они, наверное, там матеры какие-то железножопые. Ну, ты просто устаешь ну, морально, физи ну, физически, ты ну, не хочешь ехать. Э -э просто ломает. Поэтому, ну, по-любому, это как минимум такое расстояние 5-6. Ну, я, если ты вообще хочешь в комфорте ехать, это неделя. Ну, вот нормально из Рима в Барселону ехать, если ты не хочешь напрягаться, если, если ничего там в задницу, в горящее копье не по не дергает, то ну, неделю это нормально ехать. А на пароме сутки. Пароме сутки и 300 евро. Ну, из них там, ну, понятно, каюта. Ну, так ты, это гостиница, а каюта там приблизительно 150-200 евро стоит. Ну, так, ну, чуть дороже, чем гостиница, ну, это же корабль, имеет право больше денег брать. В общем, для меня это открытие. парома ребята, кто по Европе путешествует, либо паромы, либо автобусы на сайте Рубикона.